Всем привет! Снимаем немного в спешке, фрезеруем огород. Съемка, скажем так, такая незапланированная. Земля у нас более-менее подсохла. Бороды прокидываем, чтобы мотоблок не кувыркался. Это уже спахано фрезой, вернее расфрезеровано. Трава свежескошенная, запахнется фрезой. Вот это все было в траве. Траву сегодня скосил косилкой за 2 с небольшим часика. Борозды были, борозды пришлось бежать впереди мотоблока, прокидывать, чтобы мотоблок не кувыркался. И потом пошел мотоблок. Останется нарезать только борозды, насыпать утюг за фрезу. И будут борозды. Вот эта трава, которую косила сегодня. И все это запахивается именно фрезой, то есть фрезеруется. Зацепили мы утюг, будем резать борозды. И вот так это все выглядит у нас. Резина уже стоит на равных дисках Китайка. Диски еще японские. Управление. Руль регулируется. Одна борозда есть. И вот у нас вторая борозда. Так и получаются борозды.
Активная навесная фреза плюс утюг, то есть бороздодел в работе. С японским мотоблоком Исеки А90. Многие говорят, что фреза садит землю. Но опять же, все зависит от того, кто, как и чем пашет. Мы, допустим, пахали фрезой. Борозды. Далее смотрим саму глубину борозд. Но работаем в огороде мы уже не первый год вот таким вот аппаратом. Это, опять же, повторяюсь я, Исеки А90 с активной навесной фрезой. ЗН это задняя, N это нейтралка, ПН пониженная, N нейтралка, ПВ повышенная. Это уже идет управление на фрезу. Это передачи дополнительные. Сцепление. Глушить и фара. Ну, это его родная активная навесная фреза. Именно японская его родная. И вот так-то все со стороны выглядит.